Целеустремленность, постоянство и преданность – это те качества, которые необходимы нашим ученикам. Я есмь Эль-Море, вновь пришедший к вам через моего посланника. Я есмь, и я есмь так же реален, если не более реален, чем все, что вас окружает в вашем иллюзорном мире. И ваше обучение, которое мы проводим для наших учеников, прежде всего связано с расширением вашего сознания и принятие в свое сознание нашего мира, находящегося за пределами восприятия вашими органами чувств, но который не становится от этого менее реальным. Я пришел дать вам понимание общения между мирами для утверждения в вашем сознании. Мы постоянно находимся рядом с вами в ваших земных трудах и заботах. Но мы не можем отвлекать вас от ваших забот, если вы только сами не захотите обратиться к нам. Поверьте, наш мир постоянно находится рядом с вами и отделяет нас друг от друга только уровень ваших вибраций. Возвысьте свои вибрации, устремитесь к общению с нами, и вы получите то, к чему устремляетесь. Вся трудность заключается в вашей способности допустить в своем внешнем сознании наше присутствие и возможность общения с нами. Вы просите о знаках, и мы даем знаки. Вы просите о помощи, и мы даем помощь. Вы просите об общении с нами, и мы вступаем с вами в общение. Но почему, когда вы просите обо всем этом, вы тут же забываете о том, о чем просите? И когда мы приходим по вашему зову, ваше сознание уже оказывается настолько погруженным в ваш иллюзорный мир, что вы не способны услышать нас. Поэтому я пришел напомнить вам о постоянной дисциплине вашего сознания и ума, которые вы должны соблюдать, если вы действительно желаете быть нашими учениками. Мы не нуждаемся в учениках, которые говорят, что хотят быть нашими учениками, просят о помощи, но проходит всего лишь несколько часов, и их сознание уже настолько увлечено окружающей их иллюзией, что они забывают обо всех своих просьбах, обещаниях, клятвах и заверениях. Нам необходимы ученики. Но если вы действительно желаете проходить обучение под руководством вознесенных владык, будьте добры приложить к этому хотя бы минимальные усилия.
Помните о том, что вы желаете быть нашими учениками не от времени до времени, когда вы случайно вспоминаете о нас среди вашей ежедневной суеты. Нет, вы должны постоянно помнить о том, чего вы желаете достигнуть и к чему вы устремляетесь. Вы должны сохранять ваше сознание направленным на наш мир, устремленным к нашему миру, в какие бы сложные жизненные ситуации вы ни попадали. Устремленность, постоянство и преданность — это те качества, которые необходимы нашим ученикам. Вы можете заниматься вашими повседневными делами и исполнять свои домашние обязанности. Но вы должны постоянно удерживать в уме образ нашего мира. Вы должны постоянно хранить созвучие с нами. Это позволит вам развить чуткость. Чуткость к нашим нуждам и потребности часа. Мы храним круглосуточный дозор на планете, лишь ненадолго позволяя себе кратковременный отдых в виде погружения в нирвану. Что вам мешает брать с нас пример? Сохраняйте и поддерживайте чуткость и устремленность в течение дня, чтобы, когда возникнет потребность в вашей помощи или когда наступит для вас час получить свой урок, вы не пропустили этот момент, потому что слишком отвлеклись пустыми разговорами, ненужными спорами или просмотром очередного сериала. Когда вы желаете стать нашими учениками и получать от нас руководство, наставление и помощь, почему вы думаете, что вы освобождаетесь от взаимных обязательств перед нами? Мы можем прийти и дать вам урок или задание, или информацию в любое время суток. Поэтому ваша обязанность, когда вы вступаете в наши ученики, хранить чуткость постоянно. Если вы присутствуете на обучении в школе или университете, в вашу обязанность входит посещать занятия и слушать ваших преподавателей. И преподаватели могут наказать вас или даже отстранить от занятий за нерадивость. Почему вы считаете, что прохождение обучения под нашим руководством менее ответственно? Когда вы получаете знания в ваших учебных заведениях, вы получаете по большей части знания, которые вам понадобятся в вашей текущей жизни. Мы даем вам знания, которые понадобятся вам на протяжении всех ваших жизней. Так почему вы позволяете себе пропускать наши занятия и отлынивать от своих обязанностей? Отличие нашего обучения состоит в том, что мы даем вам наше обучение, не отвлекая вас от ваших
жизненных обязанностей. Вы можете находиться на работе и проходить наше обучение. Вы можете находиться дома, ухаживать за своим ребенком и проходить обучение под нашим руководством. Поэтому вы должны постоянно охранять чуткость и ждать наших заданий, наших инструкций и информации, поступающей от нас. Мы не общаемся с нашими учениками на их языке. Мы посылаем наши знания и нашу информацию в виде энергии, тонкого дуновения ветерка, легкой световой вспышки, возникающего легкого желания или появляющейся энергии для выполнения какого-либо дела. Очень редко мы говорим что-либо нашим ученикам. И наши слова появляются в вашей голове так естественно, как будто это ваши собственные мысли. И только спустя некоторое время вы можете понять, что эти мысли пришли к вам от нас. Поэтому вы должны постоянно хранить чуткость и быть готовы к получению нашей информации и наших указаний. Не ожидайте, что я или кто-то из владык придет к вам в полный свой рост и будет разговаривать с вами и давать вам учения и отвечать на ваши вопросы. У нас нет физического тела, поэтому мы крайне редко тратим свои силы и энергию на то, чтобы явиться нашим ученикам в состоянии плотного астрала. Если вы хотите обучаться у нас, то вы должны утончить свое восприятие до такой степени, чтобы быть чувствительными к нашим словам и нашим нуждам, и нашим потребностям. Развивайте в себе дар развлечения. Многие астральные сущности могут подшутить над вами и выдать себя за владык. Многие из них не отличаются большим дружелюбием, а многие просто очень злобны и мстительны. Лучшим критерием оценки для вас, с кем вы имеете дело на тонком плане, будет ваше собственное состояние сознания. Вы знаете, что подобное притягивается к подобному. И если вы внутри себя не сбалансированы, не гармоничны и испытываете любые присущие людям негативные чувства, то вряд ли вы получите общение с реальными вознесенными владыками. Поэтому обращайте внимание на уровень вашего сознания в течение дня. Ваше сознание очень подвижно. Можно сказать, что в течение дня вы постоянно в своем сознании скользите по шкале от самого нижнего уровня вашего сознания до самого высокого. На уровень вашего сознания оказывает влияние все, с чем вы сталкиваетесь в жизни. Все люди
с которыми вы соприкасаетесь аурами, фильмы, которые вы смотрите, музыка, которую вы слушаете. Буквально все в вашем мире оказывает на вас влияние. Поэтому вашей первоочередной задачей будет поддерживать уровень вашего сознания на максимально доступном вам уровне большую часть дня. И в течение дня всегда найдите время, чтобы уединиться хотя бы на несколько минут и проанализировать ваше состояние в течение дня. Все приходящие к вам мысли, чувства, образы. Постоянно анализируйте ваше состояние и проверяйте свои ощущения многократно. Мы находимся рядом с вами постоянно. И только уровень ваших вибраций, уровень вашего сознания не позволяет вам видеть и слышать нас. И первое, что вы должны сделать, это научиться ощущать наше присутствие, наши вибрации. Наши лучшие ученики никогда не покидают своего дозора. Они постоянно хранят созвучие с нами и готовы принять от нас необходимые указания все 24 часа в сутки. Поэтому, прежде чем обижаться на владык, что они не оказывают вам должного внимания и необходимой помощи, внимательно проанализируйте свое внутреннее состояние. Не пропустили ли вы наши наставления? И не упустили ли вы нашу помощь? Потому что слишком были заняты сетованием на свою тяжелую жизнь и слишком много внимания уделяли окружающей вас иллюзии. Я дал сегодняшнее наставление в надежде на то, что вы поймете наши трудности, возникающие в том случае, когда вы просите о нашей помощи, и мы предоставляем вам нашу помощь. Но вы ее просто не замечаете, так как слишком заняты вашими земными проблемами. Я есмь Эль-Море.